Привет, земляне! В сегодняшнем видео я вам покажу, как я буду делать теплоаккумулятор, который будет установлен внутри камина или окружать каминную топку. Вот предварительно уже собран вот такой каркас из трубы 20 на 20. Его можно сварить, но сварки под рукой не было, поэтому я делал на уголке. Устанавливается он вокруг топки, куда впоследствии будет установлена вот такая вот сетка, я уже подготовил. И внутрь этой сетки будет насыпаться талькохлорид. Это камень, который держит температуру. Для чего это нужно? КПД топки увеличивается. Расскажу почему. Талькохлорид нагревается, топка будет, естественно, зашита, то есть она будет герметична. Значит, внутри будет создаваться теплый воздух, а нагреваться воздух, который будет нагревать уложенные внутри вот здесь вот камни. Красивый аквариум из камней. Только вместо стекла будет вот такая вот оцинковка и вот такая вот сетка. Значит, эти камни нагреваются. И после того, как камин уже догорел, дрова постепенно тлеют или даже совсем потухли, камни продолжают отдавать тепло. Тепло поднимается вверх, попадает вот в эти вот вентиляционные трубы. Кстати, нельзя устанавливать просто алюминий, это нержавейка. Она на порядок стоит дороже, поэтому не спутайте, алюминий может расплавиться. Значит, ну и дальше с обратной стороны будет проходить вент-канал и вот выходить в эту комнату. Да, я понимаю, что он находится вверху, это не очень хорошо, но других вариантов делать не было. Значит, этот рукав вентиляционный идет в другую комнату. По такому коробу она будет выходить через специальную решетку вот сюда. Значит, эта же комната будет обогреваться за счет самой топки, вот этой металлической части, и теплый воздух, который будет аккумулироваться внутри и через решетку, которая будет установлена здесь, выдаваться в эту комнату. Обязательно предусмотреть необходимо обдувало, так называемый, куда будет поступать холодный воздух. То есть отсюда будет поступать холодный воздух, дальше он уходит здесь через топки, обходит топку, нагревается от камней и уходит сюда в вент-решетку или же в вентиляционный канал. Второй этаж будет нагреваться, естественно, похожим образом, только будет нагреваться вот от этой штуки. Эта штука, скажу вам сразу, сэндвич, но она нагревается очень сильно и достаточно тепла будет поступать в комнату через специальные решетки. Вот, поехали дальше, постепенно буду фотографировать, показывать, как это все будет происходить. Оставайтесь со мной. В итоге получается вот такая вот штука, внутри которой сетка. В эту сетку будет заполняться, как я говорил, талькохлорид. Она серьезно зафиксирована. Ну, здесь будет лежать талькохлорид. Едем дальше. В итоге вот что получается. Сюда опять же засыпаются камни. Через это место здесь обшивается все такой вот металлической стеночкой, для того, чтобы жар, который поднимается вот отсюда, попадал сразу же вот в этот объем вот сюда и нагревал камни. Ну, естественно, что жар все равно будет выходить. И здесь будет выходить уже через вот эту вентиляционную решетку в эту комнату. Продолжаем. Ну что, продолжаем. Зашита одна стенка, зашита вторая стенка. Будем сейчас зашивать заднюю стенку. Затем, когда засыплю сюда талькохлорид, зашью эту стенку. Ну и, соответственно, тут тоже делаю выходы. Продолжаем. Вот такая красота получается. Вот такая вот задняя стенка будет. Таких надо 3 штуки, чтобы она полностью
закрыла вот здесь вот все это пространство, чтобы горячий, чтобы холодный воздух поступал, ну, поднимался, попадал сразу в камеру, нагревал камеру. Так, едем дальше. Для того, чтобы сюда вырезать необходимое отверстие, ну, во-первых, я сделал распорки вот такие вот, они пока не зафиксированы, но в итоге они будут зафиксированы, и эта конструкция уже стоит жестко. Для того, чтобы когда насыпали сюда талькохлорид, она никуда не пошла. Значит, делаем отверстие, для этого размечаем. Самое главное, размечаем здесь и вырезаем соответствующего диаметром трубу. Получается вот такая вот красивая прожженная мишень и вот такой вот красивый цветок. Мы его будем загибать для того, чтобы туда вошла вот такая вот труба. Ну что, продолжаем. Получается, вот под эти штуки мы вырезаем два отверстия. Они будут установлены вот так вот. И так соединены к трубам воздуховодом. Едем дальше. Итак, вот что мы имеем в итоге. Здесь не забываем, что необходимо сделать отступ для того, чтобы поставить профиль. И сюда пойдет либо огнеупорный материал, вот такой как там, либо гипсокартон. Но я бы делал, наверное, вот из этой штуки. Поэтому оставляем расстояние, а здесь уже будет облицовываться. Вот так вот заподлицовываем. Здесь можно пустить стенку из пеноблоков, вот тут утеплить. Здесь опять же огнеупорная плита, и здесь огнеупорная плита. Ну и сюда засыпаем талькохлорид в этот аквариум и зашиваем опять же вот такой вот оцинковкой. Все, вплоть до сюда, чтобы воздух попадал, нагревался, нагревал камни и поступал в комнаты. Вот такое вот устройство. А это, если вы помните, вентиляция, которую я тоже писал в видео. Вот в этом видео. Итак, до встречи. Увидимся вместе с талькохлоридом. И по ходу вопрос подписчикам, ну а также кто смотрит. Насколько увеличивается КПД каменной топки, если здесь будет установлен вот такой вот тепловой аккумулятор? Все свои варианты пишите в комментариях. Что ж, давайте теперь будем засыпать сюда вот такие вот красивые камешки. Это у нас будет габро диабаз колотый 3 по 20. Потом талькохлорид тоже колотый 2 по 20. И вот такой вот малиновый кварцит 3 по 20. Малиновый кварцит. Вот как он выглядит. Колотый талькохлорид. Ну и что у нас выглядит вот так вот. Так, это все штука. Эта вся штука называется жар-камень. Она специально для саунд-бань. Ну и также ее используют, вот, когда изготавливают тепловой аккумулятор для каминов и топок. Этот камень прямиком из Карелии. Давайте будем засыпать.
Так вот, что в итоге получилось. Я как раз угадал с камнями. Получилось до самого верха сетки. Теперь останется зашить оцинковкой и сделать нижнюю отделку камина. Погнали! Итак, вот в итоге что получилось. Проверено, камин зажжен. Тепло поступает по этой трубе и приходит вот здесь, в одну комнату. Второй трубе, точнее вент-каналу, попадает сюда, в эту комнату. Вот такой вот теплоаккумулятор, который позволит после того, как камин потух, еще долго отдавать тепло от талькохлорида и всех камней, которые там выложены, по этим трубам, вент-каналам комнаты и обогревать их. Спасибо, что смотрите канал, подписывайтесь, не упускайте новые видео.